अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मुखालिफीन अहमदियत Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. Хазур говорит, противники Ахмадията, начиная с момента объявления обетованным Мессией мир ему о своем притязании, отвергают его притязание из-за своего упрямства и упорства, эгоизма и личных интересов. В то время как обетованный Мессия мир ему доказал истинность своего притязания, приведя 1000 доказательств с помощью священного Корана, хадисов, изречений и толкований богословов и святых людей прежнего времени. И он доказал, что он является тем самым Мессией и Махди мир ему, предсказания о котором содержатся в священном Коране и хадисах. Затем он подробно рассказал о тех Божьих знамениях, которые были явлены в поддержку его притязаний, и подробно разъяснил проявление особой благосклонности к нему Всевышнего Аллаха. Но тех людей, на сердца которых Всевышний Аллах наложил печать и наставление которых Он не желает, никто не может наставить. Никто не может открыть замки их сердец. Но люди с доброй природой уверовали в обетованного Мессию мир ему и дали ему обет верности. То есть они имели честь дать ему обет верности. Это те люди, в судьбе которых Всевышний Аллах предначертал наставление. Но те люди, которые следуют за так называемыми богословами и боятся их, не дали обет верности Мессии и Махди мир ему. И несмотря на ниспослание духовного дождя милости Всевышнего Аллаха, они остались лишенными этих милостей. Но те люди, которых пожелал наставить Всевышний Аллах, и в душе которых есть добро и благо, приняли Мессию и Махди мир ему, и они продолжают принимать его в настоящее время.
Они принимают его потому, что они знают, что все признаки распространения смуты в мире уже исполнились. И в мире увеличилась страсть и жажда мирского, а боязнь Всевышнего Бога исчезает. Упадок так называемых мулл и их последователей дошел до такой крайности, что, не прекращая притеснять мусульман Ахмади, они дошли до унижения книги Всевышнего Аллаха и унижения его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обвиняет в этом нас, сказав, что это сделали кадьяне. В то время как они сами бросают чистые и благословенные листы священного Корана на землю, в канализацию или в помойные ямы, обвиняя в этом какого-нибудь мусульманина Ахмади, в то время как даже его ангелам неизвестно ничего об этом. И он узнает об этом только тогда, когда к нему домой приходят полицейские, и он узнает, в чем его обвиняют, или тогда, когда эти лживые обвинители злословят его на улице. Или они пишут на стенах школьных туалетов имя нашего повелителя и господина, Хазрата Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ради защиты чести которого всегда готовы отдать жизнь не только мы сами, но и наши потомки. А эти лживые обвинители сами делают это и обвиняют в этом ахмадийских детей и подвергают их мучениям, издевательствам и избиениям, и даже выгоняют из школ. Более того, обвиняя в этом наших невинных ахмадийских детей, они стараются начать судебные дела. Из-за такого рода преступления не позволяется даже освобождение под залог, а в случае доказательства вины обвиняемого по закону полагается самое суровое наказание. Они обвиняют наших невинных ахмадийских детей в таких преступлениях, о которых у них не может возникнуть даже и мысли. Но в то время, когда упадок нравственности доходит до крайней черты, и когда из сердец людей исчезает страх перед Всевышним Аллахом, и низкие и презренные поступки достигают своего предела, тогда рыдания, мольбы и призывание Всевышнего Аллаха на помощь бывают приняты и вступают в действие. В настоящее время мусульмане Ахмади проходят через эти тяжелые испытания. Поэтому, как я уже неоднократно обращал ваше внимание на это, сердцевиной наших молитв должны быть мольбы о прогрессе и развитии Ахмадията, то есть истинного ислама, чтобы Всевышний Аллах как можно быстрее наказал тех людей, которые якобы во имя Бога и ислама дошли до предела безнравственности и жестокости. И таким образом они позорят имя Бога, ислама и Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в то же время мы должны уделять особое внимание мольбам о том, чтобы тем из них, которые имеют добрые души, Всевышний Аллах дал возможность и способность уверовать в имама времени, и они передали ему салам, приветствие мира святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Во время наших некоторых программ на МТА, которые идут в прямом эфире, нам звонят люди, которые, поняв истину, дают баят, обет верности. Неправда то, что большинство мусульман являются участниками смут и несправедливости. Но фактом является то, что большое количество людей, которые из-за недостатка знаний не понимают вести Ахмадията,
А те, кто понимают, боятся принять ее, опасаясь законов страны Пакистана, принятых против мусульманов Ахмади. Законодательство страны Пакистана не готово дать мусульманам Ахмади обычные общегражданские права из-за страха перед муллами. То есть, в настоящее время в стране Пакистане правит не закон, а муллы. Муллы внушили в сердца малознающих мусульман, что, упаси Аллах, мусульмане Ахмади верят в то, что последним пророком является Мирза Гулам Ахмад Кадияни, а не святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В то время, как это абсолютно неверно, мы утверждаем, что этот человек искренне и самозабвенно любящий святого пророка, мир ему, то есть обетованный Мессия и Махди, мир ему, пришел в одеяниях всех пророков для того, чтобы собрать вместе последователей всех религий и привести их к повиновению святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а не для того, чтобы противостоять ему. И он посредством своих убедительных доводов заставил замолчать противников ислама. Он встал на защиту ислама, подобно прочному строению. Посредством своих доводов и доказательств он не только удержал нападающих на ислам и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но и заставил их отступить, и у них не оставалось никакого иного выхода, кроме спасения бегством. Ему было ниспослано откровение, пришла истина, и исчезла ложь. Воистину, ложь исчезающая. Всякое благословение благодаря Мухаммаду. Благословен тот, кто научил, и тот, кто научился. Приведя это откровение вместе с другими откровениями на языках фарси и урду в своей книге «Исцеление сердец», он говорит: во всех этих откровениях содержится пророчество о том, что Всевышний Аллах посредством меня докажет истинность ислама и ложность всех религий, противодействующих исламу. Сегодня это пророчество исполнилось, потому что ни один противостоящий мне противник ислама не в силах доказать истинность своей религии. Мое перо раскрывает сияющие истины и глубокие мудрости священного Корана. Восстаньте и ищите по всему миру, есть ли кто-либо из христиан, сикхов, иудеев или представителя какой-то либо другой религии, кто может противостоять мне, явив небесные знамения в подтверждение своей истинности и разъяснить истины и глубокие мудрости. Я есть тот, о ком в сборниках сахих хадисов имеется достоверный хадис, который говорит, что в его эпоху все религии, помимо ислама, погибнут. То есть его свет будет самым ярким в период времени от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним до него. Мы видим, что в наше время прекрасное учение ислама распространяется в мире посредством него, Мессии и Махди, мир ему. Потому что только его община является общиной, организованной должным образом. И, находясь под сенью халифата, она завершает дело проповедования ислама по всему миру. Будь это проповедование ислама в Африке, Европе или любой другой стране мира на любом континенте, повсюду Ахмадийская мусульманская община представляет истинное лицо ислама. Я сказал нескольким общинам, говорит Хазур, чтобы в эти дни, когда враги ислама нападают на ислам, чтобы они организовали выставки священного Корана, чтобы показать миру его прекрасное учение. По милости Всевышнего Аллаха, в различных частях мира были организованы и продолжают проходить эти выставки.
Отовсюду приходят отчеты о том, что люди, посетившие эти выставки, говорят: учение священного Корана и ислама прекрасно, и мы напрасно противодействовали ему. Раньше им никогда не был показан ислам в таком прекрасном аспекте, и они ничего не знали об этом, и тон многих людей извиняющийся. И они уносят с выставок священного Корана и другие исламские книги. На такие выставки приходят очень грамотные и добропорядочные люди, мусульмане, христиане и последователи других религий. И все они, без исключения, высоко оценивают эту работу и говорят: вы делаете великое дело. Но, к сожалению, единственными, кто выступает против этих выставок и того, что мы распространяем знания о прекрасном учении ислама, являются муллы. Я уже говорил раньше, что в Индии, в Дели, был арендован большой зал, в котором была организована выставка священного Корана. Но муллы вместе с несколькими распространителями смут подняли такой сильный шум, что власти вынуждены были закрыть эту выставку через 2 дня, хотя она должна была продолжаться 3 дня. Но из-за эти 2 дня выставка произвела на людей очень большое впечатление. Один из известных интеллектуалов Индии после посещения этой выставки приехал в Кадьян и сказал: «Мне захотелось увидеть то место, где живут люди, совершающие такое большое служение исламу и священному Корану». Посещение Кадьяна произвело на него очень сильное впечатление. Но очень жаль, что здесь, в Великобритании, в одном из городов, наша община хотела провести такую выставку, но из-за шума, поднятого муллами, власти попросили общину, чтобы она не проводила эту выставку. В таких случаях следовало бы привести властям и полиции свои убедительные доводы в пользу проведения такой выставки. Потому что если согласиться с требованиями мулл в этой стране или в любой другой стране Европы, в которой много говорится о свободе граждан, то таким образом мы становимся побуждающими к насилию в этих странах. Мы должны убедить местные власти и постараться провести эту выставку. Некоторые люди говорят: надо провести эту выставку тихо и незаметно, не привлекая к ней внимания людей. Но если провести эту выставку таким образом, то какая будет от нее польза? С одной стороны, вы претендуете на то, что вы будете продолжать миссию великого борца Аллаха, а с другой стороны, вы проявляете такого рода заискивание и потворство его противникам. Так не пойдет. Как я уже сказал, говорит Хазур, мы должны сказать местным властям: если в этой стране правит закон, то они должны соблюдать закон и соблюдать права всех граждан этой страны. Вот таким образом проявляет себя так называемые богословы в таких немусульманских странах, как Индия и Великобритания. Они противодействуют распространению ислама и священного Корана, и они словно говорят, что мы не можем вытерпеть того, что Ахмади распространяет прекрасное учение священного Корана, и это очень опасно. Это истинное лицо тех людей, которые монополизировали ислам. Но мы в любом случае будем продолжать делать свое дело, и мы должны распространять по всему миру прекрасное учение священного Корана, чтобы заставить замолчать противников ислама. И мы будем делать это открыто и честно, стараясь привести людей к повиновению святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
Как я уже сказал, говорит Хазур, общей отличительной чертой западных стран является то, что в них права одинаковы для всех, и поэтому, если кто-то мешает нам работать, то мы должны прибегнуть к местному законодательству. Сейчас я хочу привести пример силы закона. Когда я недавно совершил визиты в несколько стран Европы, говорит Хазур, я провел пятничную молитву в Голландии, и в своей проповеди я обратился к местному политику, главе одной партии и члену парламента Голландии по имени Герт Вильдерс, который является большим противником ислама и злословит святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и произносит очень плохие слова в его адрес. И я сказал ему, что он должен прекратить делать все это. В ином случае ему следует бояться Божьего наказания, которое уничтожает подобных ему людей. И я сказал также, что у нас нет никакой власти, и мы будем бороться против таких, как он, только своими молитвами. Когда пресс-секретарь подготовил пресс-релиз этой проповеди, то он не включил в него эту фразу. Но я сказал ему, что он обязательно должен включить в него эту фразу о том, что нашим единственным оружием является молитва. Если Герт Вильдерс не прекратит свои оскорбления ислама и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то мы будем молиться о том, чтобы он и подобные ему люди были уничтожены Богом. Мы отвечаем своим противникам доводами и аргументами и своими мольбами, обращенными ко Всевышнему Аллаху. Герт Вильдерс прочитал этот пресс-релиз и написал письмо министру внутренних дел Голландии, в котором он задал ему несколько вопросов. Когда информация об этом была опубликована в местных газетах, и ко мне пришли письма от Ахмадийской мусульманской общины Голландии, мне показалось, что в них содержится какое-то беспокойство. Я ответил им, если вам будут задавать вопросы представители Министерства внутренних дел, то вам не надо ни о чем беспокоиться, и открыто изложите им свое учение и свою позицию. Потому что этот человек снял лживый фильм о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оскорбляющий ислам, и мы ответили ему, сказав, что Всевышний Бог очень ревностно относится к защите чести и достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он может наказать за его оскорбление, поэтому ему надо бояться Бога. Через несколько дней в газетах появились ответы на его вопросы, которые он задал министру внутренних дел. Первый вопрос был следующий. Читали ли вы статью под заголовком «Мусульманский лидер предупреждает голландского политика Герт Вильдерса»? Во втором вопросе он написал: Мирза Масрур Ахмад сказал: «Ты и твоя партия, и все подобные тебе люди, в конце концов, будут уничтожены». Затем он дает разъяснение этих слов, называя их смутой, и спрашивает, какие действия намерено предпринять Министерство внутренних дел против этой мусульманской организации. Министр внутренних дел ответил ему: согласно опубликованному пресс-релизу, Мирза Масрур Ахмад сказал: такие люди и группировки, распространяющие смуты, будут уничтожены Богом не мирскими средствами и смутами, а мольбами, обращенными к Богу. И в этих словах я не вижу ничего похожего на смуту.
Поэтому я не вижу ни одной причины для того, чтобы предпринимать какие-то меры против ахмадийской мусульманской общины. Третий вопрос звучит так. Какие отношения между ахмадийской мусульманской общиной Голландии и Мирзой Масруром Ахмадом? Министр внутренних дел Голландии ответил: Ахмадийская мусульманская община Голландии является частью Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Такие ответы дал министр внутренних дел Голландии. И в этом проявилась его порядочность и справедливость. То есть, когда политик, который является главой одной из партий и членом парламента, у которого та же религия, что и у него, задает ему вопросы, то он отвечает ему, основываясь на справедливости. «Я слышал, — говорит Хазур, — что Вильдерс изучает нашу общину и старается найти какой-то негатив о ней, но какие бы усилия ни прилагали противники, и как бы они ни старались, пусть они знают, что эта община является Божьей общиной, и она всегда говорит то, что является истиной и правдой, и только это они могут увидеть в нашей общине. Имам этого времени возложил на нас обязанность распространять истинную весть ислама до всех уголков мира и посредством убедительных доводов и аргументов заставить замолчать врагов ислама. И каждый мусульманин Ахмади делает это по мере всех своих сил и возможностей. Где бы враги ислама не нападали на ислам, мусульмане Ахмади отвечают на эти нападки посредством убедительных доводов и аргументов, которые заставляют умолкнуть врагов ислама, а миру понять истину благовестия ислама. И эти знания и мудрость мы получили от Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И благодаря этому любой мусульманин Ахмади без всяких комплексов передает благовестие ислама самым большим лидерам мира и духовным главам. В то время как другие мусульмане, когда они встречаются с большими лидерами, они просят их о помощи и решении каких-то своих вопросов, и у них не хватает смелости и мужества, чтобы передать им весть ислама. Недавно наш амир Ахмадийской мусульманской общины Кабабира имел возможность поехать в Италию в составе одной делегации. А перед отъездом он сказал мне, что он собирается в эту поездку, и в составе этой делегации есть представители всех религий, и во время этого религиозного мероприятия у него будет возможность встретиться с Папой Римским, который приглашает их на это мероприятие, и если вы считаете нужным, то можно передать ему от вас послание и в качестве подарка священный Коран. Я ответил ему: это очень хорошо, поезжайте и обязательно подарите ему священный Коран. И я написал послание Папе Римскому, чтобы он передал его ему. И он сделал несколько копий этого послания и передал его не только Папе Римскому, но и другим большим священникам Ватикана. И он подарил ему священный Коран с переводом на итальянский язык. Теперь я прочитаю часть отчета амира Ахмадийской мусульманской общины Кабабира Шарифа Оде об этой поездке. Он пишет: «Этот смиренный раб Божий в составе группы представителей различных религий, среди которых был Хакам Азим, который является одним из главных раввинов Израиля и других людей, занимающих большие должности и лидеров иудеев, христиан и мусульман, я передал письмо Хазура Папе Римскому, и сказав, что в нем содержится очень важное послание Хазрата Мирзы Масрура Ахмада, духовного главы Всемирной Ахмадийской мусульманской общины,
и он взял это письмо лично в руки. Я также подарил ему священный Коран с переводом на итальянский язык. Газеты Италии и Израиля, выходящие на итальянском, арабском и на языке иврит, напечатали мои фотографии с Папом Римским. После этой встречи состоялась пресс-конференция на радио Ватикана, на которой я кратко рассказал суть послания Хазура и передал копии послания Хазура кардиналу, ответственному за католические церкви на Ближнем Востоке. Я также встретился с членами комитета по межрелигиозному диалогу, и они взяли у меня адрес для приглашения на следующую конференцию, которая состоится в Сараево. Краткая суть письма, которое написал Папе Римскому, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, состоит в следующем. Сначала я обратился к нему с бодрыми пожеланиями, а затем привел аят священного Корана: «Скажи, о люди книги, придите к слову, равнозначному для нас и для вас, что не будем мы поклоняться никому, кроме Аллаха, и что ничего не будем предавать Ему в сотоварищи, и что один из нас не будет принимать других за богов, помимо Аллаха». Сура Аль-Имран, аят 65. Затем я кратко рассказал о том, что в наше время исламское учение находится в центре внимания мира, и его обвиняют из-за неправильных действий некоторых мусульман. Но обвинять ислам из-за ошибочных действий нескольких мусульман абсолютно неверно. Тогда, как не только простые и неграмотные люди, но даже грамотные и образованные люди не упускают возможности нападать на ислам. Хотя целью исламского учения, как и учения любой религии и любого основателя религии, является встреча человека с Богом. Так что из-за неправильных действий некоторых людей не должны совершаться нападки на ислам. Ислам учит нас уважать и почитать всех пророков, которые упомянуты в Библии и Священном Коране. Мы, являющимися смиренными слугами Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, испытываем сильную боль, когда оскорбляется его честь и достоинство. Мы отвечаем на эти нападки тем, что мы представляем миру его прекрасное учение и прекрасное учение Священного Корана о любви и братстве. Основная суть ислама заключается в том, чтобы люди следовали по пути праведности и богобоязненности. И к этому 5 раз в день раздается призыв в наших мечетях, в котором провозглашается о величии Всевышнего Аллаха и о том, что Хазрат Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является посланником Всевышнего Аллаха. Далее я написал ему, говорит Хазур, что в наши дни мир утратил мир и спокойствие из-за того, что под предлогом защиты свободы совести некоторые люди играют чувствами других людей и причиняют им страдания, оскорбляя их религию. В наше время начались региональные войны, и поэтому для спасения мира от мировой войны необходимо прекратить эти региональные войны, иначе они перерастут в мировую войну, которая приведет к таким разрушениям и несчастьям, которые невозможно описать. Так что вместо того, чтобы уделять много внимания материальному развитию, мы должны как можно больше внимания уделять спасению этого мира, иначе ему грозит неминуемая гибель. Так что все духовные лидеры должны спасти мир от вражды и ненависти и нарушения прав людей. Затем я написал: поскольку вы имеете большой авторитет в мире, и у вас есть много последователей, поэтому вы должны постараться
чтобы все религии мира помогали друг другу в установлении всеобщего мира и обратили внимание людей к тому, чтобы они постарались познать своего Творца, единого Бога. Как стало известно из отчета Шариф Сахиба, в этой встрече с Папой Римским участвовали и другие духовные мусульманские лидеры. Но передать весть ислама и подарить ему священный Коран получил возможность только искренний слуга имама времени и борца Аллаха, то есть Мессии и Махди, мир ему. А противники Ахмадията утверждают, что мусульмане Ахмади не являются мусульманами, и они обвиняют нас в том, что мы, упаси Аллах, оскорбляем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и священный Коран. Примкнув к обетованному Мессии, мы видим новые, блестящие успехи ислама. И даже враги ислама признают, что мы достигли той цели, миссии обетованного Мессии мир ему, с которой он пришел. Известно, что против обетованного Мессии мир ему было выдвинуто ложное обвинение католического священника по имени Хенри Мартин Кларк, целью которого была месть за то поражение, которое он потерпел в дискуссии с обетованным Мессией мир ему о христианстве и исламе. Хенри Мартин Кларк выдвинул против обетованного Мессии мир ему ложное обвинение в убийстве, и подробности этого дела можно прочитать в книге обетованного Мессии мир ему «Книга о невинности». Судья, который рассматривал это дело по имени капитан Дуглас, проявляя большое уважение к обетованному Мессии мир ему, принял решение о его невинности. И обетованный Мессия мир ему присвоил ему титул «Второй Пилат». В ходе этого судебного разбирательства Хенри Мартин Кларк пришлось неоднократно испытать унижение и позор. Несколько дней назад Асиф Сахиб, работающий на МТА, спутниковом канале Ахмадийско-мусульманского телевидения, связался с правнуком Хенри Мартина Кларка, который сказал ему, что он хочет встретиться со мной. Асиф Сахиб сказал мне об этом, и он сказал ему: «Пожалуйста, приходите вместе с ним в любой день». И несколько дней назад они пришли ко мне, и эта встреча прошла так, как она проходит со многими другими людьми. Но я хочу рассказать вам, о чем мы говорили с ним. И это является знамением истинности обетованного Мессии мир ему и того, как в наше время Всевышний Аллах подтверждает его истинность. В разговоре речь зашла о книге «Священная война», и он сказал, что недавно он изучил эту тему и понял, что Хенри Мартин Кларк остался в прошлом, в то время как человек, которого он обвинял, достиг успеха по всему миру. Затем правнук Хенри Мартина Кларка сказал, что он узнал о том, что Хенри Мартин Кларк является его прадедом недавно, когда он начал изучать свою родословную. Наш разговор, говорит Хазур, продолжался почти полчаса. Он говорил, тщательно взвешивая каждое слово и очень мягко. Я подумал, что это является его манерой общения, но позже Асиф Сахиб сказал мне, что встреча со мной произвела на этого человека очень сильное впечатление. Затем Асиф Сахиб рассказал ему, что Хенри Мартин Кларк употреблял очень оскорбительные слова в адрес обетованного Мессии мир ему, и это было проявлением его упрямства и реакции на результат дискуссии. Любой непредвзятый человек, прочитав запись этой дискуссии, может понять, что исламское учение одержало победу, но он продолжал упрямо утверждать, что победу одержало христианство, и тогда обетованный Мессия мир ему сказал: «Пусть решение проявится посредством молитвенного состязания, пусть Всевышний Аллах явит очевидные знамения». Услышав это, правнук Хенри Мартина Кларка сказал, что Бог даже сегодня явил свое знамение, и он упомянул о своей встрече со мной, говорит Хазур. Я сказал Асиф Сахибу, чтобы написал об этом подробную статью.
Как бы то ни было, Всевышний Аллах в настоящее время объявил об истинности обетованного Мессии мир ему устами потомков врагов ислама и обетованного Мессии мир ему. И единственные, кто не понимает этого, это муллы, которые монополизировали религию. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Отрицание меня не является моим отрицанием, а является отрицанием Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Потому что тот, кто отвергает меня, перед этим отвергает Аллаха. В то время как он, отвергающий, видит, что внутренние и внешние смуты перешли все границы. В соответствии с его представлениями, Всевышний Аллах, несмотря на свое обещание, воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его». Сура Аль-Хиджр, аят 10. Ничего не сделал для исправления этого положения. В то время как он, отрицающий, судя по всему, верит в аят Истихлаф, свидетельствующий о том, что Всевышний Аллах установит в общине Мухаммада халифат, институт преемничества, подобно тому, как он установил его в общине Моисея, мир ему. Но они, отвергающие, думают, что, упаси Аллах, он не выполнил своего обещания, и в этой общине нет никакого халифата. Но в этом случае и объявление священного Корана о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, похож на Моисея, мир ему, упаси Аллах, тоже неправильно. Для этого сходства и подобия святого пророка и Моисея, мир ему, было необходимо, чтобы в 14 веке по хиджре пришел Мессия в общине святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подобно тому, как он появился в 14 веке общины Моисея, мир ему. И если отрицающие меня правы, нам также придется отвергнуть аят священного Корана, который повествует о приходе, отражении Ахмада, и воздвигнет он посланника в других из них, которые еще не присоединились к ним. Сура Джума, аят 4. И придется также отвергнуть другие, многие аяты священного Корана. Более того, я утверждаю, что в этом случае, то есть если отрицающие правы, придется отвергнуть весь Коран, начиная с Аль-Хамд и до Ан-Нас. Теперь подумайте, неужели отвергнуть меня так легко? Я говорю не от себя. Я клянусь Всевышним Богом, что факт заключается в том, что тот, кто отвергнет и оставит меня, даже не словами, а своими действиями, тот отвергнет священный Коран и оставит Бога. На это указывает одно из полученных мной откровений. «Ты от меня, и я от тебя». Нет никакого сомнения в том, что мое отвержение означает отвержение Бога, и признанием меня подтверждается истинность Всевышнего Бога, и вера в Его существование становится сильной. Более того, отрицающий меня является не моим отрицанием, а отрицанием посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если кто-то теперь имеет смелость отвергнуть меня, пусть поразмышляет и попросит решения у своего сердца, кого он отвергает. В другой книге обетованный Мессия мир ему говорит: «Хорошо запомните, что в этой битве вы рубите мечами самих себя, так что не суйте понапрасну свои руки в огонь, чтобы он не вспыхнул с новой силой и не сжег ваши руки. Поймите воистину, если бы это было делом человеческих рук, то появилось бы многие, уничтожающие его, и это движение не достигло бы того возраста, которого оно достигло. Как по-вашему, был ли хоть один измышляющий ложь, который сказал бы, что Бог разговаривал с ним, и после этого он спокойно прожил бы длительный срок? Очень жаль,
что вы вообще не размышляете и не помните те аяты Священного Корана, в которых Всевышний Аллах сказал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что если бы он измыслил от его имени даже малейшую ложь, то он перерезал бы его сердечную аорту. А может ли быть кто-либо более дорог Всевышнему Аллаху, чем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? И даже более того, кто после измышления лжи прожил бы такое длительное время и был бы облагодетельствован многими благодеяниями Всевышнего Аллаха? О, братья, прекратите следовать своим страстям и не упорствуйте сверх меры в тех вещах, которые связаны с особым знанием Всевышнего Бога. Откажитесь от своих старых привычек и, став новыми людьми, следуйте по пути праведности и богобоязненности, чтобы вы были помилованы и чтобы Всевышний Бог простил ваши грехи. Побойтесь же Бога и прекратите. Неужели среди вас нет ни одного благоразумного человека? Если вы не прекратите, то скоро придет Аллах со своей помощью, и Он уничтожит его врагов, и вы ничем не сможете повредить ему. Дай Аллах, чтобы противники обетованного Мессии, мир ему, образумились и поняли его благовестие. Да охранит Всевышний Аллах каждого мусульманина Ахмади по всему миру и спасет его от всякого зла. И пусть Всевышний Аллах сделает нас поклоняющимися Ему все больше и больше и даст нас возможность взывать к Нему с мольбами. Сегодня мы прочитаем погребальную молитву по нескольким покойным. Имя первой покойной — уважаемая Марьям Хатум Сахиба, жена уважаемого Зикри Сахиба из Чубара, округ Лия. 5 декабря около 5 часов вечера несколько неахмади совершили нападение на несколько ахмадийских семей в поселении Чубара, округа Лия. В результате этого нападения она, Марьям Хатум Сахиба, погибла. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ее дом расположен рядом с домом миссионера, и рядом расположены дома еще нескольких ахмадийских семей. Несколько лет назад эта группа мусульман Ахмади вместе с неахмади купили участок земли, и затем эти неахмади обманным путем с помощью земельного комитета исключили имена мусульман Ахмади из числа собственников земли. Судебные слушания по этому участку земли, который принадлежит семье покойной, все еще рассматривается в суде. В этот раз группа противников попыталась еще раз захватить эту землю, и во время этого нападения покойная, защищая свою землю, погибла от удара камнем. Хотя в свидетельстве о смерти написано, что смерть наступила в результате удара дубиной, она скончалась на месте, и ее душа отошла к Богу. Эти бесчестные люди проявляют враждебность только из-за того, что наши люди принадлежат к Ахмадияту. 2 сестры ее мужа получили ранения, но теперь их состояние уже не вызывает опасений. Покойной было 25-26 лет. Вся эта семья занимается земледелием. Свекор покойный в 1992 году купил этот участок земли, и 50 соток он подарил общине для строительства дома миссионера, и рядом построена Ахмадийская мечеть. Группа противников уже давно пытается захватить эту землю. И это дело рассматривалось в суде провинций, и противники потерпели поражение. После чего, как это бывает в Пакистане, они изменили документы, но тем не менее, это судебное разбирательство продолжается. Отношения между этими двумя группами накалились до предела. Когда община обратилась к главе полиции округа за помощью, он извинился и сказал, что не может помочь им, потому что может огорчить другую группу. Покойную похоронили на кладбище общины Шергар округа Лия, а тот, кого обвиняют в убийстве, находится в бегах. У покойной остался муж и 3 детей.
старшему сыну 9 лет, дочери Марьям Парвин 6,5 лет и младшему ребенку 5,5 лет. Имя второй покойной, по которой мы прочитаем поминальную молитву, Азимун Ниса, жена уважаемого покойного Бахадур Хана Дервиша Кадиана. Она умерла 3 декабря. Инна лилляхи ва инна илляхи роджиун. До того, как она переехала в Кадиян, она жила в городе Мимбир провинции Бихар. Она была невесткой Хазрата Миян Шади Хана, сподвижника обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Она с самого детства молилась о том, чтобы жить в Кадияне. Она даже сочинила длинную поэму об этом, и Всевышний Аллах услышал ее молитву, и в 1952 году она после своей свадьбы переехала в Кадиян. Вот несколько строк из ее поэмы. «О, владыка мой, я молю тебя об исполнении моего желания. Покажи мне как можно скорее поселение Кадиян, Даруль-Аман, поселение мира. Несмотря на всяческие трудности и тяжелые обстоятельства, они вместе с мужем с искренностью и преданностью прожили свою жизнь в Кадияне, и после смерти мужа она, будучи вдовой, 29 лет прожила на святой земле Кадияна с большим терпением и благодарностью Богу. Она проявила большое внимание к обучению своих детей, и она научила всех их красивому чтению священного Корана. У нее осталось 5 дочерей и 3 сыновей. Да возвысит Всевышний Аллах покойную степенями в раю. Имя 3 покойного, по которому мы прочитаем поминальную молитву, уважаемый Сулейман Ахмад, миссионер общины в Индонезии. Он умер 1 декабря, инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Причиной его смерти была болезнь сердца. Он родился в 1953 году. Обет верности он дал в 1978 году, и в 1979 году он поступил на подготовительное отделение Ахмадийского университета в Рабве. В 1985 году он сдал экзамен на проповедника общины и вернулся в Индонезию. Место его первого назначения – Ювар. Затем он имел честь служить общине в разных местах. Перед своей смертью он работал в общине Биндю. Пусть Всевышний Аллах даст терпение его родственникам и возвысит его степенями в раю. 4-ю погребальную молитву мы прочитаем по Аль-Хаджим Кахлу из Сьерра-Леон. Он умер 26 ноября после непродолжительной болезни. Он родился в небогатой семье и рассказывал, что до 15 лет он ходил босиком, но из-за любви к знаниям он достиг больших успехов и еще в молодом возрасте был назначен управляющим директором по маркетингу Сьерра-Леон. Он сам получил образование и добился всего в жизни. Он был очень искренним и радушным человеком, встречающим всех людей с улыбкой и опережающим многих в финансовых пожертвованиях. У него осталась жена, 2 дочерей и 4 сыновей. Его жена, Хаджия Салма Кахлу, имеет честь служить общине в качестве национального президента женской общины Сьерра-Леон. Один из его сыновей живет в Великобритании и является бывшим президентом молодежной общины Великобритании. Да возвысит Всевышний Аллах покойного степенями в раю, и пусть его добрые дела продолжают его дети. Погребальную молитву мы прочитаем после джума намаза, иншаллах. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر